А за три дня до этого и за футболки с логотипом УЕФА. А потом, когда некуда было одеваться уже, закорректнее вопрос задавать. Я отвечу вам. Значит, за три дня до этого Маркиян Лукивский, директор УЕФА, сделал замечание компании «Просто Прим» за то, что они незаконно изготовили футболки с логотипом УЕФА. Было так, Маркиян, и они нашли очень оригинальный выход, чтобы проблему воровства интеллектуальной собственности перевести в проблему политической. Пожалуйста.